человеческого, который не позволял к вам сюда приехать. Множество. А, потому вот хочу вам сказать одно. А, Вашими молитвами и пора Божьей Матери по здесь сегодня пребывает вот. И раз было такое, да, значит нам надо задуматься, что что-то происходит в нашем сердцах. Вот, у вас, я так понимаю, это город, да? Маленький город. Ну, Вы будьте. будьте. Как все вместе сейчас собрались, так и будьте, все вместе. И вот это все вместе вам даст быть церковью. Мы как частицы церкви все, тело Христова, да? Но часто нас отвлекает наша жизнь, наши какие-то заботы и так далее. Дети даже, детей надо воспитать. Там требуется то и это и так далее. Цель должна быть впереди всего этого. И тогда пусть вам Я почему это ну, я вот попросил батюшки настоятеля, вот вот это слово сказать вам, что поверьте, мы ездим очень долго долг уже с игроком. И препятствия, препятствий таких ну, на моем пути не было еще. примите это. К тому, да, ну, вот, вот так, слава Богу, вашими молитвами получилось, да? Но понимаете, почему есть препятствия? Постарайтесь каждый в своем сердце сделать вывод и проанализируйте свои мысли, свою жизнь. И вот этот анализ да, да, даст возможность вам прийти сейчас к Божьей Матери, а и к вашим отцам, поисповедоваться в этом всем и решить, церковь мы или не церковь. Или мы лично, каждая семья отдельно. Вот сейчас мы будем прилаживаться к иконе, у нас времени очень мало, потому что за наша, ну, мы к вам заехали, царица небесная вас благословит. Мы не должны были у вас быть вообще. Понимаете? И, вот. И сейчас, когда мы будем прилаживаться к иконе Божьей Матери, да, давайте э, вспомним о том, о чем я только что говорил. Будем мне лично, и мне надо приложиться, и моей семье, и моим детям, да? А так, чтобы оно было, я лучше пропущу кого-то, да? И таким образом это будет еще быстрее, чем вы себе думать будете, когда будете рваться к ней, понимаете? Бог вас благословит, помоги вам больше. Симперполитов вас не Благословит. Спасибо. Помни. всякие скорби, гневы и нужды, Господу помолимся. Господи помилуй! Господи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи помилуй! Если мы не пришли, мы нашу тебе и Преста Девы Марии, со всеми святыми помянувшими сами себе друг друга.

Но сердце потяг на секунду воду твою, и милости тебе еще щелковые состояния, и исполнить за всего твою тестице, радуйся, все правды по милую сумме, радуйся Христян по Крысу Державления, радость, поверила, твои являющие рады связанный человеком. Як если подобное, если видите, югерство, и у я радуюсь, я к все подобное здесь видите, люди с подобающимися, я горе Торе сина и страна христианских, радуйся Бога, на землі я любив, я очевили твоє, носівша я, радойща чоловіки, мої плитли Бог, ложно шаша я, радуйся і подуяков, проповедницю спасенья води твои, оставився я, радуйся свет, следи стопы твоя целепный воду, исполнить, несполняй

Да Бога за вся роды христианские любовь тебе. Сыдности моя достойна похвалы, лодские успехи, сподобие теми грешня, бачи, любовь. Твои побеждаемых твоим еще образом. Отчи твоего сначала еще море вся, творение нужда наших, не оставища твоих, заступление твоим и те, приведующих сина твоем съемующих, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. достойная достойный и успехи тебе не думеем и грешне, бачи любовь твое, побеждай к твоему чудотворному образу, очи своей возносящей молим тебя, в боине в наших не оставить чат твоих, заступление твоим тепли верующих, сына твоего пиющих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Молим в тебя твои не наших, не оставящах твоих, заступления твоих тепли верующих в сыну, твоему вопиющих. Аллилуйя, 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 шашего дышите младене с радостью в чреве моем, и блаженно веровавшая, яко будет совершенным глаголам, еет Господа и рече моря, величит душа моя Господа, и возрадовайся Дух мой, Божий, спасе Моє, яко презренно смирение рабы своей, я все готны, не блажат мне в сиродии, яко сотвори мне величия и сильный, и ім'я имя Его, прибывье морям с ней яко три месяца. и возвратись в дом свой. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Господи, наши блага и не помени. Но, по все честные руки Твои воздвигни к Сыну Твоему и Богу Христу да люди, содеянные нами, отступит, и отпустит нам. Да за премногое неисполненное обещание наше лица своего от рабов своих не отратит. Да благодати своей я спасению нашему пособствующее, а душ наших не отымет. Ей, Владычица, будет спасение нашему ходатайца, и малодушное нашего не призрее призрие костенание наше, веру нашу укрепи, надежду утверди, Любвец сплощай даст сподобие нас приятий, с ними уба пречиста дарования, а не болезни и скорми живот нашего спасение да возводится. Но от уныния, отчаяние души наши ограждающие, избави нас, маломощных, от находящих на небе. апостолов, святители наших опанася, лубенцов чудотворца, преподобно мученицы Олимпиады Козельчанская, преподобна Кукша Деско, преподобного Иова и Анфилоке Почаевских, Святых Праведный Бога отец всех и Майан и всех святых, помилуй спасет нас, Яхоблах, и человеколюбит. Вот. надо сегодняшний день конечно не просто пришла Матерь Божия вот, не просто она пришла к нам в город а привела нас всех сюда многие из нас даже не рассчитывали на это Но у многих нет возможности приехать на Святую Гору Бочаревскую вот. потому конечно нужно во-первых поблагодарить Матерь Божию что она посетила вашу землю то нелегкое время которое сейчас происходит у нас вот. Мы ездим по всей территории Украины, какой у нас крестные езды. Вот. Надо понимать, что это очень все серьезно. И все зависит только от нас самих. Вот. Мы все приходим со своей скорби, к матери Божией. Это наша мамочка. Монахи ее так и называют нашей мамочкой. И многие спрашивают, вот, башка, как молиться, как это. Да никак. Все своими словами. Вот как мы в детстве привыкли, мамочка, хочу это, мамочка хочу то, вот все в простоте. Но от нас самих это все зависит. Потому что мы как знаем, как дети, бывает, маму не слушаешь, мама и ругается, все равно приходишь, мама, помоги, мама хочу, и все в этом. Но только от нас самих, от нашей жизни. Потому что ну, надо признать, мы живем в нелегкое время. Вот. И мир навязывает как бы, свои правила. Ну, при этом нам надо оставаться христианами. А христианами наша конечная цель это Царство Небесное. А Царство Небесное это все вместе. Нету такого, что это нравится, это не хочу или вот. потом мы часто приезжают к нам Пашка и то и искушение, и это, помолитесь, это тяжело. Но как без этого? Без этого никак нельзя. Потому вот, ну, и Господь смотрит на себя. И правила бывают, конечно, не искренне откат, но да никак, все по простоте. Какое правило? Не осуждай, не ропщи, мир будь, живи. И вот так, если каждое утро будем повторять, не забудьте его, потому что многие изучили, учились в нашей школе, заканчивали высшее образование, для того, чтобы только деньги считать. Все остальное в жизни, как бы, ну, почти никому не пригодилось. Вот мы вот так и утром встаем, не осуждай не общить, не скажем. Вот тогда, когда Матерь Божия, вот мы будем исправляться, по чуть-чуть, потому что она не приходится сразу, все потихоньку переводится. Вот когда мы начнем вот это исправление, потому Матерь Божия нас услышит в любом месте, в общественном транспорте, дома у себя, за каким-то делом на дороге. Вот самое главное для Господа это наше сердце. Господь сказал, на кого вы себе? Только на кротко и смиренно, и терпящих других своих. А дело в нас, У нас, братья монахи, ни, одного не знают, с кому Матерь Божия отказалась? Вот только что нибудь попросили, все сразу. Все сразу. Будет. Поэтому и нам надо стараться Матери Божией тоже как-то увидеть. Конечно, все немощники, да, первые из вас, приходится, и кается, Господи, башка, ну красиво, так все решили. Бывает, осуждаешь и в общем. Ну, утром встаешь и опять не осуждает и вообще не блять. Вот. Прошу спаси, Господи, вас за общую молитву. Вот. Просим вас вс-таки молитву, потому что у нас еще дорога до града Киева до 28 числа. Ну, все будет просто. Надо, конечно же, поблагодарить. Очень благодарить Матерь Божию, что сходила до нас в Киевский Потому что многих, конечно, сейчас трудно приехать. Некоторые даже не мечтали о том. Но ну, Матерь Божия дает вот такими знаками понять, что никого не потеряет. Она всех слышит и всех понимает. Какими бы немощными мы не были, то мама, как всегда, заботливая мама, смотрит на ребенка, тот, который запачкался, надо подшить штанишку почистить обувь и потом отправлять в школу. Так и мы будем стараться с помощью и исправляться от начала света. Потихоньку полигон. Не осуждай, не ропщи, не ревненько живи. Спасибо. Кто, братья и сестры, не приложился к Кто не из вас, поднимите руку, пожалуйста кто не приложил свой Те подходят к иконе, потому что в час, дня, уже даже без 20, нас ждут уже в другом месте. Кто не приложил в иконе, братья и сестры, тот прилаживается, и мы почитаем вас. Спасибо. Большое.

Субтитры Сделать. DimaTorzok